Вы дали задание на... Э, изготовление сценария. Да, на изготовление сценария. Типа три сценария от каждого. Кто лучше сделать? Либо я, либо я, либо Олег. Да, либо я, либо Олег. Мы Но. решили, посоветовались, mm -hmm. думаю, что если мы вдвоем это сделаем, то это будет намного лучше. Правильно? Итак, и начнем непосредственно по сценариям. Значит, первый вид видеоролика, так называемый... Текстовой видеоряд. А, Подожди, а, а, давай, да. он где-то там. Да. Давай, Нет, ну давайте. Да. А, текстовой видеоряд. Вот. Текстовой видеоряд, значит, в чем он состоит? А, да, текстовой видеоряд, то есть давайте по сценарию, да? Маркет Market радио Market рад предложить вам подарок, скидку или бонус. Mm -hmm. Ну и поехали, здесь сразу вылетает текст на каком-то фоне. То есть, маркет радио рад предложить вам бонус. Да, и там какое-нибудь лицо там. Да? Мы видим вашу заинтересованность. Заинтересованность. Текст полетел. Далее. Поздравляем, вы дальновидный, вы дальновидный бизнесмен. Вы дальновидный бизнесмен. Маркет Радио занимается новым форматом радиовещания в торговых домах, центр, бизнес-центрах и все такое. То есть, опять же, да, там, допустим, издалека откуда-то вылетает, вот так вот. Вот да. а, так, сейчас. Вот <соценно> так, вот. Вот. Маркет радио там, ну и все, что написано, да. Вот. Все это на фоне, значит, с такими вот брюликами, там, всякими вылетающими, там, всякими вот этими штучками, анимациями. Вы ну, понимаете? понимаете, что это набросок, это на скорую руку сделано, ну, примерно такое. Да, это вот первый вариант, то есть текстовой, видеоряд. А, хотел бы пояснить, что на текстовом ряде нас не будет с Олегом. Будет просто какой-то фон, например, вот такой. Ну или такой. Ну, тоже В общем. И на этом фоне будет происходить вот эти действия. Как-то буковки падать, перелетать. Вот как вы хотели в форрах, да, или что. Примерно так. Да. Нет. А нет. Да, ну примерно так. Что буковки будут там? Ладать, прыгать, бегать, да, сами по себе, а и будет озвучка при этом.